Я Рустам Ташбаев, и мы собрались здесь сегодня, чтобы начать э, Майдан третий и закончить то, что не начал Майдан второй. Э, в данный момент э, нам нужна поддержка населения, люди должны выйти и просто сказать нет тому бардаку, тому беспорядку, который происходит. Мы ни в коем случае не собираемся расшатывать ситуацию или переходить к каким-то агрессивным действиям. Это абсолютно мирная акция, это метод прямой демократии, э, воздействие народа на действие правительства, которое сейчас идет в страну Каталонии. А что конкретно вы хотите изменить? Мы, наши требования, являются первое, это отмена статей. Э, закон о военном положении, который просто узурпирует власть, возможно, пожизненное президентство, пожизненное премьер-министр, ми, ну, министр может быть пожизненно. А, мы требуем отставки Порошенко и Синюка, потому что они за год уже показали свою полностью, полную, некомпетентность, причем это некомпетентность практически на преступном уровне. И также мы за то, чтобы генералы Муженко, Пушников были отстранены и их деятельность расследована э, срочным образом. И и они понесли наказание за свои действия, в результате которых погибло очень много украинских солдат. А кто из политика вас поддерживает? Мы не получали никаких предложений, никаких политиков. Это инициатива просто людей, которые неравнодушны. Я, например, объявил о том, что я просто выхожу на пикет, и оказалось несколько сотен людей, которые решили присоединиться к этому потому что буквально на этом уровне. Ну На этом месте как раз и начинался второй Майдан. И вы думаете, третье это будет уже знаковое? Я надеюсь, да. Я думаю, что общество созрело, ситуация созрела. Идет сейчас фактическая узурпация власти. Идет сейчас продажа национальных интересов украинского народа. И по коррупции нет абсолютно никакого прогресса. Поэтому страна сейчас практически в двух месяцах от дефолта, то есть от тотального банкротства. Мы теряем свой престиж на международной арене, мы теряем территории захватчикам с востока. И ребята, которые, прежде всего ребята, которые на фронте, которые держат своей жертвой, своим мужеством дают нам возможность жить мирной жизнью относительно. Именно эти ребята являются, я считаю, преданными правительством и отношением государственных деятелей к народу Украины и конкретно к воинам. Пожелаем вам удачи в вашем народном деле. Спасибо большое.